Татьяна Пилипец – человек очень неординарный и креативный. Она не только является ведущим библиотекарем в Центральной библиотеке Львова для детей и юношества, но еще и ведет блок известного издательства «Старого Лева», выступает модератором различных литературных праздников и фестивалей и даже работает арт-директором одного из популярных ресторанов. С краматорчанами она познакомилась не так давно, буквально пару месяцев назад, во время поездки во Львов наших юных земляков, ставших победителями городского детского марафона «Читаемо украинскую». Отношения, что называется, заладились. И вот теперь она сама приехала на Донеччину в рамках программы национальных обменов, реализацией которой занимается Львовский центр культурного менеджмента при участии Фонда поддержки демократии. В Краматорской детской библиотеке имени Пушкина была организована встреча с юными читателями, в ходе которой Татьяна Пелепец провела презентацию очень необычной книги творческой студии «Аграфка. Война, изменившая Ронда». Это книга «Артбук», которая признана лучшей книгой для мистецкого спрямования для детей у Европе. И не в Украине она признана, а на Волонской выставке, а также признана на Кучковой выставке у Кан. Чому саме эти две виставки важливі, тому що на них привозять найбільше артбуки зі из зі всього світу. Книгу «Война, изменившая рунда» по праву можно назвать уникальной. В ней очень мало текста, и прочесть ее можно за каких-то 15-20 минут. Но благодаря фантазии авторов Андрея Лесева и Романы Романишин, вылившиеся в потрясающее сочетание оригинальной идеи и великолепного дизайна, книгу можно рассматривать, перечитывать и изучать просто бесконечно, каждый раз делая для себя новые открытия. Главные герои этой истории словно явились из цветного сна. Похожий на лампочку фонарик Данка всегда возит с собой толстый атлас со старинными гравюрами цветов и деревьев. Пес из воздушных шариков по имени Фабиан – потомок древнего рода кладоискателей. К тому же он никогда не снимает серебряный медальон, чтобы не улететь в небо. А бумажная птичка, которую зовут Звездочка, пишет и рисует на собственных крыльях все, что увидит сверху и очень любит путешествовать. Все они живут в идеальном круглом мире Ронда, где все счастливы и беспечны, где можно заниматься только любимыми делами и слушать чудесную музыку цветов. Но однажды жители Ронда почему-то решили, что им не хватает темных тонов, и к ним пришла война. В результате совершенный мир был разрушен. Оранжереи, школы и библиотеки превратились в руины. Вместо прекрасных цветов повсюду начали расти черные сорняки. Только благодаря отваге, стойкости и изобретательности друзей Данка, Фабиана и Звездочки, всепоглощающую тьму все-таки удалось победить с помощью огромной световой машины. Но мир Ронда так и не стал прежним, ведь некоторые последствия страшной войны, к сожалению, просто невозможно исправить. Эта книга – необычная история для детей со счастливым концом. Она заставляет задуматься и переосмыслить ценность хрупкого мира. Да и сама презентация закончилась совсем нетрадиционно. Татьяна Пилипец устроила небольшой мастер-класс, на котором краматорская детвора разрисовывала специальными красками лампочки, словно создавая свой собственный яркий мир. Мир света, фантазии и красоты, который так легко разбить всего лишь одним неосторожным движением. Ну а еще гостья библиотеки имени Пушкина поделилась с представителями нашего подрастающего поколения одним небольшим секретом. Татьяна Пелепец рассказала о том, что при желании все мальчишки и девчонки имеют возможность совершенно бесплатно побывать в очень красивом и гостеприимном городе – во Львове. Есть два шляхи, чтобы попасть до меня до Львова. Первый шлях – почитать, попрацювать. Если вы очень 6-го, 7-го, 8-го класса, позмагаться за звание лучшей Читач України найкращі читачі України з міст обласного підпорядкування приїжджають до Львова один раз в рік, і я проводжу для них величезний нічний захід. Вночі ми збираємося в дуже особливій бібліотеці науковій і там триває свято, яке називається свято книг в країні Буксфорд. Це абсолютна. Е Сценівка по життю героїв книги «Гаррі Потера, а так як я арт-директор ресторану Тремітли, то в нас є багато класних костюмів, шумових світлових ефектів, паличок, які світяться, стріляють. І я роблю це свят уже не перший рік. Але коли фінальним помахом палички відкривають центральні двері. Я сама вірю в це абсолютно свято і в абсолютно в цю магію. Я думаю, що такі, як ви тим більше будете зі мною нею, Тому читайте, змагайтеся, ви як промоторську вам потрапити є простіше. Тому що це є конкурс для читачів, які їдуть від областей. Ви можете такими стати. Другий шлях: робіть вертел. Знаєте, що таке вертеп? Це таке костюмоване дійство на різдво, яке розповідає народження. Христа. Класичний сюжет є в інтернеті, можна зробити різні варіанти. От минулого року на запрошення львівської дитячої залізниці до нас приїхав вертеп Слов'янська школа мистецтв і переміг в конкурсі фестивалю різдвяного вертепів, який теж я проводжу. Я є лице львівського різдва. Я по іншому виглядаю, коли я лице Різдва, але це також конкурс, який пов'язаний з нами зі мною, і теж можна приїхати позмагатися отримати ще й призи. Остается лишь добавить, что встреча с Татьяной Пилипец прошла в очень теплой, по-настоящему дружеской атмосфере и наверняка надолго запомнится юным кроматорчанам. Ну а историю о войне, изменившей Ронда, в нашем городе теперь смогут прочитать все желающие. Два экземпляра этой замечательной книги Татьяна Пилипец подарила Центральной городской библиотеке для детей имени Пушкина.